Окупанти здригаються від вибухів. Дрони дісталися Брянської області. У селищі Климово під ударом підстанція. У мережі вже ширяться кадри пожежі. А напередодні росіяни біткались на громихання у Краснодарському краї. Міноборони противника видало, нібито їхня ПВО поцілила у більше, ніж 30 залізних пташок. Підписуйтеся на канал «Сейчас» час і підтримайте цей випуск лайком. На території ворога вкрай неспокійно. У селищі Климово-Брянської області Росії невідомі дрони вдарили по підстанції. Місцеві пабліки публікували відео вибухів і пожежі. Климово розташоване за приблизно 15 кілометрів від українського кордону. Речник Української добровольчої армії Сергій Брачук написав: Брянщина Клімово, будівля районних електромереж. І підстанція теж мінус. Керівник центру вивчення окупації Петро Андрющенко додав: наші дрони уразили підстанцію, судячи з усього, тягову підстанцію по залізниці. Якщо так, то добре. Це буде 24-й удар по залізничній інфраструктурі. А на цьому не все. Напередодні Міністерство оборони противника звітувало про 34 нібито збиті за ніч безпілотники. Ба більше один із ворожих каналів написав, що близько четвертої ранку мешканці одного із населених пунктів північного району Краснодарського краю чули щонайменше три вибухи. Очевидці казали, що працювала ПВО. Росіяни скаржились, що через громихання спрацьовували сигналізації в автівках. Натомість інший російський ресурс публікував відео із селища Ільський. Місцеві знімали на відео вибухи, та на цьому серія негараздів для російського агресора не закінчилась. Ще одна подія сталася в Ростовській області. За повідомленням одного із каналів ворога: суховантаж Русич 5 сів на мілину в річці Дон поблизу міста Константиновськ. На борту перебували 12 членів екіпажу. Постраждалих за попередніми даними, нібито немає. Розливу палива теж, начебто, не зафіксували. До місця події направили два буксири. А 5 вересня у підвалі інженерного корпусу Третьяковської галереї в Москві сталося задимлення: біткались у ворожих пабліках. Зазначалось, що евакуювали 11 осіб. Причиною пожежі стало займання в електрощитовій. Загоряння ліквідували, але очевидці скаржились на сильний запах паленої гуми. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді Мадяр підтвердив удари по нафтопереробному заводу ворога в Рязані і нафтобазі в тимчасово окупованому Росією Луганську. Ви говорили, кілька днів не було, так ударів. Бачимо, удари вже з'явилися. Чи можна говорити про Старязанський, це ж вже який третій чи четвертий навіть удари, От, Чи можна говорити тоді про повне виведення строю вже цього чи ні? Ну, Мадяр понял, что если сегодня не ударит, то такие 12-этажные маты посыпятся до понедельника. Что решил от греха подальше жахнуть по Рязанскому инфекцию. Ну понятно, это ирония э, с нотками сарказма. Со всем уважением к Броуди, молодец, красавец. Однозначно тут вариантов нет. Служба безопасности э, Украины, Главное управление разведки участвовало. Силы спецопераций, то есть все силы были задействованы по, по ударам по нефтянки в этот, в этот раз, в этот заход. Ну, естественно, силы беспилотных систем Мадяра как такое консолидирующее начало, как минимум. так надо понимать, что в такого рода действиях не задействована одна служба. То есть здесь обязательно задействуется весь спектр механизмов, начиная от разведки, заканчивая космическими подтверждениями, то есть имеется в виду спутниками, средства объективного контроля, целый процесс это не то, что там Мадяр утром проснулся, думал, подумал, а давайте сейчас сжать. Нет. Это процесс иногда, иногда подготовка к такому роду удара особенно серийным ударом, месяцами длится. Месяцами. А потом она просто идет серийно, и мы видим некоторые вопросы. А дальше для того, чтобы запустить новый процесс, опять же, связанный с, особенно с накоплением средств поражения. Почему? Потому что ну, вот, не совсем так безоблачно количество тех беспилотников, о которых мы постоянно говорим и постоянно слышим всякие анонсики от этих зеленых анонсистов. То есть недостаточное количество беспилотников. Это понятно, почему в волне надо консолидировать волны хотя бы до сотни беспилотников в одну точку. Мы как-то говорили, это серьезные финансы, это серьезные производственные мощности должны быть задействованы, ну, естественно, потом выполняются определенные задачи, либо точечно, либо серийно. То есть продолжаются удары, я о чем говорю, что продолжаются удары по нефтянке российской. Хотелось бы, чтобы они были плотнее, то есть чаще, а лучше каждый день. Почему каждый день очень важно? То есть надо растягивать эти те моменты именно на каждодневные удары по, по российской нефтянке, чтобы вызвать эффект так называемой обратной волны непринятия нефти и газа. А что это значит? Это значит, когда тысячи скважин добывают, а ее остановить, скважину, если она запущена, ее остановить практически невозможно. Ее можно только заглушить. Но заглушение скважины приведет к тому, что 3-4 года вы оттуда уже ничего не качнете. А вот именно этого нам надо и добиться. То есть надо добиться того, чтобы после уничтожения НПЗ, после уничтожения, допустим, российских трубов, нефтепроводов, газопроводов, продуктопроводов, россияне начали глушить скважины от обратной волны, некуда девать нефть. Они начнут глушить. После того, как заглушат часть скважин, а лучше, чтобы где-то половину глушнули, у них экономика просто ляжет. Они не смогут потом рассчитывать на, эту, на эти нефтедоллары из-под этой нефти, газа, которые они добывают, допустим, то есть, вот такой механизм должен быть. То есть не просто взять и уничтожить НТЗ. Это один, это один аспект общего давления на российскую экономику, но его нельзя останавливать. Потому что если дали возможность россиянам вот сейчас, вот пусть вынуждено, допустим, вот не было чем стрелять. Вернее, не было чем бить по российским НТЗ в течение пяти дней. Эти, за эти пять дней россияне перераспределили потоки нефти по разным другим направлениям. И в принципе проблема для российской нефтегазовой добычи, она снялась. Обязательно, еще раз повторюсь, там специалисты есть по русскому языку, специально говорю, добычи нефти, научили нефтяники так говорить, добычи нефти, если скажете правильно, добычи нефти, не будет премии. Так вот, чтобы у всех нефтяников была премия, как минимум украинских, будем говорить добычи нефти. Но у российских не должно быть ни премии, ни нефти вообще. А для того, чтобы их не было ни одного, ни другого, надо дальше уничтожать российские нефтяные объекты разного уровня. Трубопроводы, продуктопроводы, нефтеперекачивающие заводы. Начиная от, ну, вряд ли мы там доберемся до газодобычи, хотя по большому счету, допустим, до Ямала, но там чуть больше 3000 километров, в принципе, можно будет и добраться. Особенно до Ямальского креста. Надо не забывать, это такая серьезнейшая реперная точка у россиян. Ямальский крест, там 17 газопроводов сходится это в районе Уренгоя, в районе Сургута, то есть направление на Ямал. Если его выбить, у россиян, как свет в бане, выключится энергетика вот просто выключиться. Почему? Потому что на газу там практически начиная от электроэнергии, тепла и заканчивая определенными химическими процессами, то есть процессами на химпроизводстве. Там практически все на газ завязано. Даже производство той же взрывчатки через кислоту, через аммиак, через аммиачную селитру. Роман Яроворовичу Бен Ходжес також прокоментував всі ці наші удари по російських НПЗ і сказав, що попу... сказав що це просто вражає, що сили безпекової систем в цілому наші сили оборони знищили 20 потужностей з рос... рос... російської так, переробки нафти і назвав це ахілесовою п'ятою. Ну, це власне підтвердження ваших слів, тому що ви кажете, що у Російської Федерації три слабких місця і одне з них НПЗ. три три п'яти от Шестиногий, шестиногий семихрен – это Россия, ну потому что три ахиллесовых петли, значит три пары э, пары ног так это точно. Но если у них две головы у курицы этой, которая у них на гербе, так представьте, сколько там ног и сколько там всяких остальных частей тела. Вот такой шестиногий семихрен, так вот и у них три ахиллесовых петли. Первое – это НПЗ, второе – это Москва, третье – это Крым. По Крыму очень легко наносить удары, это оперативный котел. Мы уже миллиарды раз об этом говорили. Заход с моря россияне, после того, как мы отогнали российский флот новороссийскую, Новороссийску, они не могут прикрывать заход с моря авиационных средств поражения. Просто не могут. Нет механизмов. Естественно, Крым ахиллесовят и Ну а удары по Крыму, по военным объектам, которые там сосредоточены, это практически удар по голове того же Путина. Непосредственно сразу темечко называется. Удар по Москве. Удар по центрам принятия решений, особенно по военным объектам в Москве и Подмосковье, это тоже удар по тому же темечку путинскому. Опять же, просто бить по Крыму можно аэроцелями, вернее, аэромеханизмами э, разного уровня, а по Москве только баллистикой. Просто продавить российскую ПВО в районе Москвы можно только баллистическими ракетами. Потому ждем этих зеленых анонсистов, не анонсики их ждем. А в конце концов ракеты, которые уже даны, давно должны у нас быть баллистика, летящая по Москве. Ну и третье, это, конечно, нефтянка российская. Тут все, все прекрасно понимают, Ходжест не исключение о том, что бить по бензоколонке вот лучше ничего не придумаешь. Туда, начиная от спички, заканчивая серьезным боеприпасом, выносится все и вся на сама горит. А Россия это большая бензоколонка. Большая, на площади 17 миллионов квадратных километров, расположенная бензоколонка, которую прикрыть от воздушных ударов невозможно. Тут просто нет такого механизма, как прикрыть эту бензоколонку от средств поражения с воздуха. Почему я всегда говорил, воздушная компонента для нас это самое основное. Удары по, по, по нефтянке к чему приводят? Уменьшение нефтедолларов на поставке в российскую экономику. Это больше сотни миллиардов долларов в год. А это то, что нужно российской армии для наступательных операций и поддержания экономического состояния тех республик, которые собраны в эту тюрьму народов в Российскую Федерацию. Прекратите поставку нефти долларов, распадется Российская империя, Российская Федерация, как в свое время распался Советский Союз. На пальцах это мы с вами, мы с вами объясняем, это четвертый год. Для особо одаренных, для не особо одаренных, для э, умных, дурных, особо дурных, э, дураков, полудурков из власти и так далее и тому подобное. и Для всех анонсистов э, офисных, вот именно на пальцах это объясняем. Как победить Российскую э, Федерацию? Ее надо развалить. Не только военным путем, экономическим путем. Причем это делается в течение полугода. Мы тоже с вами говорили об этом. До года это все увалить, а полгода основные, основные производственные мощности России. Вот то, что Броуди показал. Вот Мадяр показал, как это делается. За полгода минуснули пятую часть российской нефтяной отрасли. И до конца года ее просто не будет. Еще год, они, может, тоже сами это говорили, это здесь экономисты подтвердят эту тему, еще год Набиулина протянет на опечатании российских этих фублей которые не будут пытаться рассчитаться с российской экономикой, с российской армией и российскими там входящими в Россию республиками. Через год, к концу 26 -го года, по, по концу 26 -го года Набиулина повесится. Реально повесится, потому она и просто ничего не сделает. Либо убежит. Ну, тут вариант одной дадут или нет. В основном таких, как Набиулина, потом с 12 этажа ФСБшники выбрасывают, потому что не решила проблемы. Но ее никто не решил. На, на, начало 27 -го года можно крест ставить на Российской Федерации, он начнет разваливаться. То есть вот, вот механизм нашей победы. 3-4 года, э, потому что разваливаться у нас тоже будет не, не одномоментно, полтора-два года. То есть 3-4 года мы выходим на госграницу с развалом Российской империи. Это тоже рассказывали, расписывали. Вот возьмите этот план на вооружение и делайте так, как э, говорит говорят большая часть аналитиков, аналитиков включая уже и тех же западных, того же генерала Ходж. Вот тут оптимальный вариант как раз военных случаев, разного уровня, ради бога.